1 декабря это день всемирный день борьбы со спидом и в украине это особенно каким-то образом мы чувствуем более потому что готовясь к евро 2012 мы в конце концов вы осознали, что в Украине за один день умирает одна футбольная команда. И по сути до начала Евро-2012 мы потеряем более 150 команд. Не до бог, что в Украине наступило время, когда некому будет играть в футбол и некому будет ходить болеть за этот футбол. Мы считаем, что в Украине настало переломное время. Переломный год для того, чтобы остановить эпидемию. Мы рады, мы рады действительно, что правительство нас услышало, нас услышал президент. Деньги выделены. Теперь эти деньги нужно использовать правильно. Мы приложим со своей стороны все усилия, чтобы каждый человек, который нуждается в лечении, он его получил. Человек, получающий антиретровирусное лечение, он не передает ВИЧ-инфекцию другим людям. Ми повинні лічити кожного, кому необхідно це лічення. І тоді епідемія від спіда в нашій країні становиться. Звертаємося до всього суспільства зробити так, щоб цих жертв ставало з кожним роком все менше і менше. Тому найголовніше і найперше завдання це звичайно допомогти кожній людині, яка вже має цей діагноз. Я хочу нагадати, що 30 серпня 2000 дітей звернулися до президента України. Це як діти, які є ВІЛ-позитивними, так і діти, у яких батьки є ВІЛ-позитивними. 30 серпня президент дав жорстке доручення кабінету міністрів щодо забезпечення кожного хто потребує необхідними препаратами, і передбачити в бюджеті наступного року необхідні кошти для лікування, як тих, хто вже. Є на терапії, так і тих дев'яти тисяч українців, які стоять в черзі на початок терапії. Що значить встановити епідемію? Це значить, щоб число нових випадків стало меншим, ніж було зареєстровано в прошлом году сьогодні. Число прирост новых случаев по сравнению с прошлым году больше всего на 0,3%. То есть мы почти вышли на э, прямую линию. И э, требуются определенные усилия, чтобы эта тенденция не пошла вспять, а наоборот, развить ее. Эти успехи во многом связаны с финансированием э, международных организаций, в первую очередь Глобального фонда агентство США по международному развитию. Вместе с тем, если мы посмотрим на вклад государства, на 2012 год на профилактику запланировано ноль, на заместительную терапию ноль. Я не знаю ни одной страны мира, которая бы на профилактику ВИЧ-СПИДа авоцировала бы ноль своих средств. Есть оптимизм, потому что с нами сегодня не только представители общественных организаций ООН, но и представитель президента Юрий Павленко. Я надеюсь, что нынешнее мероприятие 1 декабря станет поводом, чтобы достучаться до президента и с этим месседжем, что без профилактики нас ожидает катастрофа. Поэтому для нас очень важно, чтобы в бюджете следующего года сбалансировано были представлены все необходимые компоненты и профилактика, и лечение.